Всем доброй ночи, друзья мои. Хочу вначале вам напомнить, что те чистки, которые я даю вам, они очень сильные. И они очень во многом помогают вам справиться с определенными трудностями и проблемами. Например, могут помочь организму обновиться, восстановиться, обойтись без операции, очень часто так бывает, исцелить свою кровь, избавиться от человеческой зависти, открыть закрытые дороги, убрать безденежье и так далее. Для того, чтобы каждому человеку отдельно не объяснять, не снимать, точнее, не объяснять, не записывать и так далее, я решила когда-то, что я просто буду снимать и грамотно, ясно, четко рассказывать, что делать в той или иной ситуации, давать людям работы. И, естественно, за один раз я могу помочь огромному количеству людей. Потому что этот ролик увидят не только в этот момент много тысяч людей, но и после, когда этот ролик останется в интернете, опять же, много тысяч людей могут воспользоваться этой работой и помочь себе. Хочу вам сказать, что, в принципе, эти чистки, они убирают очень многое. И во многих ситуациях помогают. Есть некоторые исключения. Если это работа сильного мастера, чистки это снять не смогут. Они могут оттянуть определенное количество времени, отсрочить до того момента, пока вы не найдете более сильного человека, который снимет и избавит вас от этого. Если это проклятие рода, то, опять же, они могут отчасти смягчить ваше состояние, облегчить, но не более того. Это примерно так, как если бы у вас болел какой-нибудь орган, там голова, рука и так далее. И вам врач говорит, поскольку сейчас ночь, чтобы никуда не ехать, например, там знакомый, да, может посоветовать, или в интернете советует, выпейте там данное лекарство, оно вам поможет уснуть и как бы избавиться от боли до утра. А утром, конечно, обязательно сходите и узнайте, настолько ли сильная проблема. Вот чем разница между чисткой, которую проводит ведьма, и чисткой, которую она дает, если у вас серьезная проблема. То есть профессиональные работы и сильные проклятия чистки не снимут. То есть вы не снимете себя. Но можете спасти себя на некоторое время. Оттянуть это время, отсрочить, как я уже говорила, пока не найдете сильного мастера. Если же это уже застарелая вещь, оно уже себя изжило, то есть само себя сожрало, хотела сказать. Если вы уже практически одолели своей силой внутренней, своим духом, иногда люди могут пережить очень страшные вещи, и те сущности, которые были отправлены в его жизнь, в его судьбу, не смогли справиться. Не потому, что они слабые, а потому, что слабый мастер отправил. Но в любом случае остаточное явление это осталось, это нужно убрать окончательно, понимаете? Чтобы оно по новой не возобновилось, чтобы они вновь где-то там, оседая на вашей энергии, вновь не усилились и не начали сжирать вашу жизнь. То такие чистки могут вам помочь окончательно убрать. Это чистка, которую я хочу вам подарить, это больше для обновления женского здоровья, женской сути.
Так вот, в основе этой работы лежат знания русских ведьм из более древних губерний, такие как Ярославская губерния. Но это позже стало губерния, конечно, это было Ярославское княжество, Черниговское княжество. Вот в этих древних землях Руси в основном вот похожие работы встречаются. Поскольку я изучала источники и многие исторические источники, сопоставляла и магию, историю, и обряды, традиции. Вот подобные работы, связанные с привязком человека, еще называют мумиё человека, в основном проводились вот в этих старинных регионах России. Оттуда эта традиция пришла. Серебряная вода, ритуалы с зеркалом и так далее. Итак, обращение здесь к полуночнице. Считается, что полуночница – это дочери ночи. И если полуночница хочет отомстить, то она может наслать на всю семью бессонницу, переполохи. Это уже дочери полуночницы, переполохи, страхи, когда человек в таком тревожном состоянии не может найти покой и отдохнуть. Но к полуночнице можно обратиться и попросить о помощи, и попросить убрать и забрать черноту. Почему к таким духам, таким силам обращаются? Для того, чтобы они убрали черноту. Потому что это их пропитание, это та энергия, которая питает их силу. Они усиливаются таким образом. Вот поэтому они с радостью забирают с людей вот эту черноту. Это хида, так называемая. Во Вселенной каждый дух, каждая сила, она имеет определенную потребность в энергии. Все распределено правильно. А вот подобные сущности, подобные невидимые создания, которых мы называем духи, ну, по сути, если так подумать, что это разумы. Невидимые нам разумы, которые обитают в потустороннем пространстве. Вот эти невидимые разумы, у них разные пропитания, разные потребности, и многие из них, которых мы призываем для чисток, они забирают с нас вот эту черноту и питаются этой энергией. А иные силы возвращают тем, кто наслал, тем самым мучая их, и опять же питаясь их энергией, уже энергией мучения. Теперь свои ногти, волосы нельзя было никому отдавать, ни у кого оставлять. Не просто так происходит, когда человек идет в парикмахерскую. Знаете, есть легкая рука, есть тяжелая рука. Человек с тяжелой энергией встречается иногда. После его стрижки волосы начинают редеть, плохо растут. А есть парикмахеры, после которых волосы начинают оздоравливаться, становятся более пышные и так далее. И чаще всего, если у вас есть привычка волосы свои расчесывать и кидать в мусорку или где-нибудь еще, то наверняка у вас головные боли есть. Одно время и у меня была привычка, пока я себя не приучила к тому, что хотя бы, если мне некогда сжигать их, хотя бы кинуть просто и смыть волосы. Отдайте стихии воды. Воде отдайте хотя бы. Потому что если ваши волосы будут летать, непонятно где, если птицы будут забирать и выть с них гнезда и так далее, то ваши головные боли не пройдут. В волосах сохраняется, волосы это как антенна, связь со Вселенной. Именно поэтому в древние времена волосы стричь было не принято. Нельзя было
Ну, и бороды стричь, между прочим, хочу вам сказать. Почему бороды отращивали мужчины? Потому что это их связь с родом. Э, Через волосы человек принимает определенную информацию на самом деле. Это реальность. Это не означает, что мы должны все ходить там волосатые и прочее. Нет. Но, по крайней мере, мы должны очень бережно относиться, потому что волосы отчасти наша защита. И не разбрасываться там и здесь. Еще волосы – это связь с нашей сущностью. Это то есть это связь с нашим фантомом, с нашими подсознательными там страхами, желаниями и так далее. Волосы – это связь с нашим родом. Почему волосы, если попадут в нехорошие руки, то на них можно навести что угодно. Волосы, ногти. Это не просто, скажем так, материал, который можно срезать и выкинуть. Это материал, который нас связывает с ними. И если это забрать, если с этого сделать вольт или что-то еще, то человек может пострадать. Смотря кто делает, конечно. Но даже самый неопытный кустарщик может что-нибудь да навести. Теперь, многие ногти обрабатывают, значит, делают маникюр, и мало кто дома стрижет ногти. Обычно, значит, отращивают ногти, идут по новой, исправляют. Поэтому ногти собрать немножко будет труднее. Но в любом случае, в заговоре надо это говорить. По крайней мере, соберите волосы. Вы расчесываетесь, снимайте с расчески и собирайте в пакете. Если вы стрижете ногти, если вы не ходите никуда, сами делаете, значит, стригите, соберите туда ногти. Раз в месяц берете котелок. Раньше сжигали дрова, другие там, скажем так, такие материалы для розжига. Сейчас более современный мир. Можете брать спирт. Можете брать даже вот для розжига костров. Оно там состоит из парафина. В принципе, можно и этим. Значит, в этом котелке сжигаете и читайте над огнем. Можно перемешивать, можно там добавлять сверху масло или спирт, на чем вы сжигаете, смотря. Значит, можете читать даже тогда, когда огонь погас. Читать надо 6 раз. Раз в месяц. Ну, не обязательно прям строго соблюдать. Ну, как вспомните, месяц прошел, все уже собрано, берете это все, сжигаете в этом котелке, 6 раз говорите эти слова, после чего смываете в унитаз, смываете в раковину, куда у вас удобнее смывать, туда и смывайте. Если у вас рядом есть река, можете в реку кинуть. Но, конечно, лучше смыть дома и закончить этим. И запомните, нельзя кидать это в стоячую воду, потому что стоячая вода, болотная вода, озерная вода, море, оно символизирует как бы застой. Только река символизирует жизнь, продвижение вперед. Если вы вот сделаете это своей привычкой, по сути, вам придется в год, наверное, 12 раз это проводить. Если вы сделаете это своей привычкой, вы начнете замечать вот через месяц, два, три, что вы начинаете молодеть, вам становится легче, у вас лучше становится самочувствие, у вас снимаются отеки ног. Дело в том, что мы живем в социуме. Вокруг нас огромное количество ненависти, злости, зависти. Особенно, если вы на виду, особенно, если вы умный человек, яркая личность и так далее. Это подходит и для женщин, но оно может и обновить и мужскую энергию. Здесь четко, ясно не сказано, что это именно вот женская энергия или мужская. Почему я для женщин рассказываю? Потому что в основном женщины это делают. Женщины больше связаны с миром духов, у них более развито это чутье, понимание. Знаете, не помню, кто из древних колдунов сказал, все смеются над магией до тех пор, пока не испробовали сами.
и не увидели это чудо. Вот поэтому у мужчин немножко другая психология. Они начинают верить в это, когда видят, что действительно ваши заговоры принесли в семью деньги, удачу. Они начинают в это верить. Даже сами напоминают, что иди сделай, начитай, может, чего надо купить для фортуны. Еще раз повторюсь, женщина верит и получает. Мужчина получает, только потом верит. Мы по-разному созданы, по-разному живем и по-разному чувствуем. Итак, вам нужно месяц собирать ногти и волосы. Если ногти не собираете, хотя бы волосы. Волосы-то вы точно расчесываете. Если пойдете в парикмахерскую, вам постригут, попросите там что-нибудь постелить и после отдать вам ваши волосы. Не оставляйте там волосы. Пусть даже с чужими волосами, неважно, но забирайте. И сожгите, естественно. Значит, волосы, ногти. Ну, для розжига спирт подходит или еще что-нибудь, что удобно. Сжигайте, но сжигать нужно после 12 ночи, то есть 00:00 ночи. Это время полуночниц, с 00 до 03. Это самое активное время духов. Поэтому старайтесь такие сильные работы делать вот в этом промежутке. 6 раз начитали, смыли, ложитесь спать. У вас будет сон, как у младенца. Успокойте нервную систему, прям станет легче, вот боль в ногах отпустит и так далее. На самом деле вы помолодеете. Вот что у вас будет происходить. Сделайте это. Знаете, иногда нужно и себе помочь, не только другим. Если вашей дочери больше 12 лет, ей тоже можно это провести. Точно так же собрать свои волосы, ногти, заодно и вы научите ее этому. И это станет привычкой на всю жизнь. Это замечательная привычка. И после чего проведете и обновите свое женское состояние и здоровье. Мужчины могут провести. У мужчин не такие длинные волосы, но ногти-то они стригут. Пусть будет какая-то часть волос, какая-то часть ногтей. И у них организм обновится. Просто я знаю, что это будет делать женщина, поэтому больше нацелена на них. И заговор следующий. Пойду я простоволосая и босоногая. Из дома в ворота, из ворот во чисто поле. Там сидит на троне мать-полуночница. У ее ног костер жертвенный яро пылает. Всю черноту людскую сжигает. Полуночница-матушка, узри меня, услышь меня. В моем деле подсоби мне. Кидаю в костер у ног полуночницы волосы и ногти. Если у вас только волосы, значит только волосы. Только ногти, значит только ногти. Через ногти мои, через мои волосы тело свое очищаю. Всю черноту с себя снимаю. В огне сжигаю порчи и корчи, с глаз и злой посыл. Людская зависть. Навели мне, али сама на себя стянула. Сгори скверно, чернота. Часть дымом уйди, часть в воду пойди. Очищайся, мое тело. Моя душа и разум, обновись разом. Ключ, замок, язык. Заклято. Еще раз. Пойду я простоволосая и босоногая. Из дома в ворота, из ворот во чисто поле. Там сидит на троне мать-полуночница. У ее ног костер жертвенный яро пылает. Всю черноту людскую сжигает. Полуночница-матушка, узри меня, услышь меня. В моем деле подсоби мне. Кидаю в костер у ног полуночницы свои волосы и ногти. Через ногти мои, через мои волосы тело свое очищаю. Всю черноту себя снимаю. В огне сжигаю порчи и корчи. С глаз и злой посыл. Людская зависть. Навели мне, али сама на себя стянула. Сгори скверно, чернота. Часть дымом уйди, часть в воду пойди. Очищайся, мое тело. Моя душа и разум, обновись разом. Ключ, замок, язык. Заклято.
Еще раз прочитаю, вам нужно 6 раз напомню. Пойду я простоволосая и босоногая, из дома в ворота, из ворот во чисто поле. Там сидит на троне мать-полуночница. У ее ног костер жертвенный яро пылает, всю черноту людскую сжигает. Полуночница-матушка, узри меня, услышь меня, в моем деле подсоби мне. Кидаю в костер у ног полуночницы свои волосы и ногти. Через ногти мои и через мои волосы тело мое очищаю. Свою черноту себя снимаю. Всю черноту, извиняюсь, себя снимаю. В огне сжигаю. Порчи и корчи, с глаз и злой посыл. Людская зависть навели мне, али сама на себя стянула. Сгори, скверная чернота. Часть дымом уйди, часть в воду пойди. Очищайся, мое тело, моя душа и разум. Обновись разом. Ключ, замок, язык. Заклято. Здесь откуп не нужен, потому что вы отдаете откупом ту самую черную энергию, которая с вас снимается. Вы отдаете полуночным духам, той самой полуночнице. Но когда у вас обновится, вам станет легче, вам станет хорошо, вы сами откупайтесь, как посчитаете нужным. Вам подскажут. Люди, которые часто пользуются моими работами, рано или поздно начинают получать очень явные и очень открытые подсказки. Желаю вам всем удачи. Пусть эта работа тоже будет в вашей копилке и принесет вам много хорошего в жизнь. Всем всего хорошего.